Номінація спортсмен року. На здобуття премії «Прометей Престиж» 2000 2004 році були висунуті Олімпійський чемпіон з легкої атлетики 2004 року в афінах. Юрій Білонок. Чемпіон світу з боксу по версії WBC Віталій Кличко. Дворазова олімпійська чемпіонка з плавання 2004 року в Афінах Яна Клочкова. Кращий футболіст Європи 2004 року володар золотого м'яча Андрій Шевченко. Пані та панове. Агентство моделей Карін Модел Менеджмент Груп» Міс Україна 1995 Влада Литовченко та голова Вищої академічної ради загальнонаціональної програми людини року академік Національної академії наук України Володимир Семеноженко. Добрый вечер. Наверное, эта номинация особенно цена и символичная для Украины. Ведь Украину узнают по самым талантливым людям. Прошлый год это не просто информационный взрыв украинский. Это золотой мяч Андрея Шевченко. Это 9 золотых олимпийских медалей. Это Блестящая победа Клычкова. Ну, это можно продолжать, но самое главное, что Украину узнают по ее талантам. И нам это особенно близко, ценно, и мы этим гордимся. Я тоже с огромной гордостью представляю номинацию представители которые формируют столь необходимый положительный имидж нашей страны и завоевывают симпатии миллионов граждан нашей планеты. Их многочисленные победы на Олимпиаде, матчах и турнирах заставляют нас по праву ими гордиться. И один из этих героев целый год будет являться спортсменом года. Итак, встречайте. Виталий Кличко. Фонду под аккаунт Джей да компании Sony Ericsson. Уважаемые дамы и господа, дорогие друзья, для меня большая честь стать лауреатом премии Человек года 2004 вдвойне приятно стать победителем номинации «Спортсмен года», так как прошлый год был насыщен победами спортсменов Украины. На Олимпийских играх в Афинах Украина доказала всему миру, что богато талантами и имеет огромный спортивный потенциал. Мне очень приятно быть номинированным с такими именами – как Яна Клочкова, Андрей Шевченко, Юрий Беланов. Своими победами украинцы делают новую историю, спортивную историю нашей страны и повышают ее международный престиж. Спорт – составная нашего общества. И мы все хотим, чтобы в ключе тех политических и демократических перемен, которые произошли в нашей стране, Украина выйдет на новый уровень экономического развития, что в свою очередь даст и создаст условия, достойные условия для подготовки спортсменов и достижениями еще более высоких результатов. Огромное спасибо за оказанную честь. Спасибо.